Всем привет, наши поняши, с вами снова Твайлдс, канал MLP Twilight Sparkle, да. И сегодня я хочу вам показать свои новиночки. К сожалению, эти новиночки связаны не с пони, но они все еще такие же крутые. И первая новиночка, это вот такая вот, ну, вещь, да. Вы, наверное, подумали, что это ручка, но это не ручка. Это много разных карандашей. Да, ну, точнее, не то чтобы разных, они все простые, но Классный, очень. Вот эти карандаши. Вот из такого большого карандашка получились такие маленькие карандаши. Да, здесь у каждого есть карандаш, карандаш, карандаш. Вот такие вот у нас радужные карандашики. Да, но они все простые. Посчиталочки. Каждый охотник желает знать, где вместо синего розовый сидит фазан. Вот такая. Надо было вместо розового синий поставить, но они поленились. И не сделали синий, потому что на место синего вставлен голубой. Еще здесь есть вот такой вот колпачочек, который можно снять. И вот тут карандаш, который я уже пользовалась. Ладно, и давайте приступим к второй новиночке. Вот эта новинка, это альбомчик. Вот так вот он выглядит. Здесь такие, что ли, травы, чего-то. Там домик. Тут написано альбом для рисования. И там уже есть рисуночки. И я их сейчас покажу. Первый рисунок вот такой. Это типа я Реди, и мы тут колдуем подпишись. Да, очень милый рисуночек. Здесь бабочка. И здесь моя роспись. Второй рисунок вот такой. Это наша любимая Рози. Как бы вы знаете, наверное, что у Рози как бы есть способность летать, потому что в детстве она была бегасом, но потом у нее там что-то случилось. И ей убрали крылья. Да, и я просто тут подрисовал крылья, они типа как у ангелочка, типа невидимые, видите? Они даже не плены не к ней. И она вот так вот летает. Да, здесь еще такая вот роза нарисована. Она также такая же, как... Ну, такая же. В общем, и здесь и бабочка. Потом это рисуночек такой рыськи. Типа эта рыська как бы, знаете, у Настиной подруги. Она не хочет быть как типа, Рэмбоу Дэш, поэтому она стала Рыськой за место Рэмбоу Дэш. Вот такой вот Рыськой в виде поняши. Тут написано Рыська по нему Лан. здесь да. такая бабочка, а здесь снежинки, роспись и снег. Потом я нарисовала рисунок Октавии. Да, вот такой вот мини рисунок. Надеюсь, он тебе понравится. Окти, вот он, твоя кьюти-марка. Надеюсь, это такая кьюти-марка, просто не знаю точную бабочка. Здесь моя тетя Ира. <laughs> она выглядит так смешно, что ли. Вот она такая зеленькая. у нее зеленая гриба черными еще прядями. Потом зеленая светлая магия. Здесь она подпирает, подметает, вытирает пятно, короче. Ее кьюти марка это тряпочка. Тут написано тетя Ира. Моя тетя Ира. И пятна всякие. Потом рисунок хит нашей дорогой хит, да, новостей Сейчас уже не выводятся новости. Ну, потому что я вам их уже сообщаю. В общем, да, хит такая вот. И да, те крылья в креаторе они просто, просто так доколдовала ей. А сейчас они у нее вот такие вот точные крылья Вот, она, тут бабочка, молнии всякие. Как бы, наверное, я рассказывала вам ее талант, но на всякий случай расскажу еще. Знаете, всегда ну, знаете, такое одеяло, они всегда издают ток. Вот она очень классная, у нее могут быть такие вот одеяла взять, и она такие очень большой ток может создать, да. И это написано Сид спак да. И потом не последний мой рисунок, который я сегодня в школе нарисовала. Эм, это я, и тут я такая пальчики какие-то просто наколдовала, и такую таксу милую глажу. Да, такса это практически моя любимая порода собак, ну, наверное, самая любимая. Да, да, я знаю, у многих... Многие не любят такс, но я ее очень люблю. Она такая милая. Особенно щеняток. Ну, в общем-то, это были все мои новинки. Надеюсь, вам понравилось это видео. Надеюсь, вы поставите мне пальчик вверх. И всем пока-пока.